Че, пацаны, всем привет! Сегодня у нас замена стоек, передних стоек стабилизатора Hyundai i30 дизель универсал. Взяли вот такие вот, кому интересно, номер. Вот номер. Меняем, что делаем? Берем донкрат, снимаем колесо, дальше покажу, поехали. Ну и вот у нас стойка стабилизатора. Вот одну гайку мы откручиваем, вот это вот. И вот тут вот вторую гайку мы откручиваем. Открутили две гайки, и получается колесо у нас вывешенное, и он сейчас расклиненный, потому что стабилизатор натянутый сильно. Мы берем вот донкрат берем и подставляем снизу под рычаг и выдавливаем вверх, чтобы выровнялось. Как только освободится стойка стабилизатора, мы ее достаем. Ну вот так вот. Донкрата мы выдавили под рычаг, и у нас стойка освободилась. Вот мы ее вынимаем. Раз. И вот тут вот тоже вынимаем. И смотрим, что у нас тут получилось. Вот она. Она вон. Да, она стучала прям очень сильно. Тут люфт есть. И в верхнем тоже люфт есть. В обоих люфт есть. Так что берем новую, ставим новую, да и все. Только вот один момент, сейчас вот где, вот тут вот, у меня на стоечке написано L, и на второй новой стоечке тоже написано L, где она, сейчас покажу, вот, и на второй L, что на одной, что на второй написано левая, вот, тут вот у нас L и тут L, то есть две стойки получается левые, наверное, но я посмотрел, у них как бы разницы нету, они одинаковые. То есть сейчас ставим пока левую, а там с правой уже будем разбираться, если все получится. То есть просто втыкаем, да прикручиваем, и ничего там сложного нету. Ну так, стойки стабилизатора, они одинаковые абсолютно, разницы в них нет никакой. Так что поменяли с правой стороны, ставим колпак. Кому было полезно, ставим лайки. Спасибо за просмотр.